Ты что смеешься? Ты такой высоко прыгать? Хочешь идти? Пошли туда, вон там, вот. Кузьма. Давай, давай, поднимай. О, хорош. Кузьма. О, пацаны, пойдемте на память. Пацаны, давай посмотрим, да сфотаемся. Сфотаемся, успеем. Надо приседать. Юрьевна! Ты говорила, ты встречал рядом баба. Что, давай, Ветя. Пойдем туда, сядем. Кто там? Оба! Это же на бензине учили. Да ты и шутайся, я шутаюсь. 92. Да, Петров? Вообще. Я стараюсь. Палец себе джинсы. Сейчас будет толпуки. Петров, ты не снимаешь? Толя, не шатайся. Нас не видно. Давай сниму Толяну отсюда. Давай. А куда фотик? У тебя фотик? У меня видно получение. Ну вот смотри. Фото вспышка. Сука! Толян, держись. Толян, не что было? Вот на память фотки так, только не знаешь? Все, Мига, падай! Подожди, я ее пинаю. Мага, нагинайся. Третий вечер. Это просто мастерство. Ну что, побежали в костер? Давай, Макс, иди прыгай через него. Я только сбоку смогу прыгнуть. Выше. Жарко стало. Удобно ли вам? Пацаны. Иван, смотришь? Пламя. Это короче после когда у тебя горит а потом вместе будем Макс, прикиньте на твой дом. Да правда, ребята, я говорю. Ребята, ваша Гори лицо. Давай фото. Давай фото. Доски по нишам, ты не прыгнуть.
Мы даже нас не попали. Петров! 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 Давай, давай, подожди, пацаны! Выше, давай! Давай! Мянин поднимет. Я вообще снимай, давай. А вы что Я там котёрчик. он прыгать пошел, он прыгать пошел. Нажатый, подойдите. Чё, как костер, 7-й отряд? Смотри на Макса. Кузя, сзади подошел. А ты тебя боялся?